Секретное устройство для открытия двери по кодовому стуку на базе Arduino. В качестве приемника сигналов пьезоэлемент. В качестве исполнительного устройства электрозащелка. Arduino работает от автономного источника питания, замок от отдельного питающего устройства на 12 вольт. Проверяем. По умолчанию стук раз, два, три. Раз, два, три. Замок открылся. Повторяем. Стук можно поменять. Для этого программируемая кнопка. Нажимаем на кнопку, стучим сколько надо, как хотим. Допустим, Спартак чемпион. Спартак чемпион. Она повторяет. Проверяем. 3 раза стучим, не должна открыться. Раз, два, три. Не открывается. Спартак чемпион. Открылась. Повторяем.